Вот она шаровая опора. Это шаровая опора Nissan Almera. По ней видно, что была вода в пыльнике. Он в шаровом, он стоит вот так вертикально на машине, вот сюда ступица одевается, поворотный кулак точнее. Значит, у него был стук на Ниссане. Что я сделал? Шаровую опору на Ниссане тяжело очень проверить, и ее тяжело проверять. Она выкручивает шаровый пальчик так что зазора нету. Значит, что я сделал? Я взял шприц с маслом, проколол пыльник, и стук, чуть-чуть проехались, и стук исчез. Значит, это 100% шаровый. Значит, а пыльник, вот он какой. В принципе, хороший пыльник. И самое интересное, что шаровый, когда стоит вертикально, и пыльник вертикально, вода попадает через вот этот зазор, вот сюда. Вот, через вот этот зазор попадает, и фонарики становятся. Вот этому шаровому пальчику всего лишь год на машине он проработал. В прошлом году мы его ставили, и вот что случилось с ним. И по шаровому, кстати, видно, что когда его вертикально поднимаешь, он падает. Это уже хана. И плюс у него люфт есть. Поэтому предпочтительнее, когда шаровый ставится вот так. Предпочтительней. А когда вот так становится, вода неизбежно туда попадает потихоньку, и они долго не выхаживают. Все. Это вот если вот хотите проверить, шаровый или нет, смело колите пыльничек, маслица туда. Если изменяется характер стука, значит 100% шаровый, если вы не можете проверить. Масло там ничему не навредит, и от этого маленького прокольчика вода не пройдет вовнутрь. Она здесь больше проходит, потому что пыльник немножко дубеет, и вот в этом кольце он начинает зазор появляется. Все. Всем спасибо. Кстати, это вот так делается на всех машинах, когда вот шаровая опора стоит вертикально. Вот так проверяют шаровый пальчик.